Очередная партия закупочки, да? Да. Вот такие, такие разъемы. Ага. Такие, таких такие Надо дротик контактом. Угу. Такие файны, мощные. плату. Тут 500, майже 500 килограмм. 500 килограмм. Тут 400. Ну, а эти ты забираешь, да? Нет, я все лишь, я потом все разом заберу. А, это потом забираешь. Да. Вот весь блин. Вот же даже желтые. Желтые. О, да последний. тут их дофига, весь раз, два. Это, правда, 90. Какие 92 рик, по-моему. А ну сейчас. 93-й, да. Украина. Ну, есть трошки. С этих что? нет. С тех... Ну, тут тут ничего не ватык. Микросборку сняты. Тут, что тут вот, уже на продажу все. Дуже багато, дуже багато рез mm -hmm. Тут дуже много раз 22. Тут где-то, наверное, тысячу штук их было. Yeah. Ты их <coughs> можно... Вот эти требуют. Не можно, а треба таблетки поставить. Mm -hmm. Ну и микросбор. И все, да? Да. Разъема остается. Да, разъема не надо. Нет. Нет давайте, я думаю, что это не нужно. Они там через одну, да? да. Одна нормальная, ну, с... да. одна желтая, одна да. такая. Боже, богато таких рессов. А эти разъемчики, они Не серые. Да? Да, да, да. Ах, речка, нет. Ну, тут ну, все однотипно. Mm -hmm. вот есть. Одно типа полубочонки, не? Нет, полубочонки они там. Или надо смотреть нет, выборочно. Но, но, надо, надо давить угу. Зашибись. Вот такая куча. 500 кг. там 460, там потом доберемся до разъема, потом покажем. А эти не? Эти Микросхема. Ой, надо их раскусить. Может быть и хорош. Надо их да. Раскусить. так, друзья, ладно. Если есть кому что предложить, звоните, пишите. Телеграм, Вайбер, цены не самые низкие. Будем договариваться. Все, друзья, всем пока, всем удачи.